знают меня Екатерина. Фамилия моя слишком известная, чтобы я ее называла. Толстая? Я тебя не знаю, значит неизвестно. Ну и хорошо, не знаете и хорошо. Сейчас узнаете. Так, ну давайте начнем. Давайте начнем с моего любимого. Мое одно из самых любимых произведений. А все. Улица провалилась, как нос сифилите. Река сладострастия, растекшаяся в слюне, отбросив все до последнего листика. Сады похабно развалились в июне. Я вышел на площадь, выжженный квартал надел на голову, как рыжий парик. Людям страшно. У меня изо рта шевелит ногами непрожеванный крик. На меня не осудят, на меня не облают, как пророку цветами устелят мой след. Все эти провалившиеся носами знают, я уж поэт. Как трактир, мне страшен ваш страшный сон. Но меня одного сквозь горящее здание проститутки, как святыню на руках пронесут и покажут Богу в свое оправдание. И Бог заплачет над моей крышкой. Не слова, судороги, слившиеся в комнату. И побежит по небу с моими стихами под мышку и будет, вздыхаясь, читать их своим знакомым. Дальше давайте что-нибудь проще. Да, да, да. А у нас же там тема какая-то весенняя, да? Давайте. Весеннее обострение. Нет, давайте уже без моего. Габриэль Гарсия Лорка. Что сейчас смотрите? Это не мат, это не прочее. Читайте, пожалуйста. Прелюдия. И тополя уходят, но край их озер не светит. И тополя уходят, но нам остается ветер. И ветер утихнет ночью, обряженный черным крепом. Но ветер оставит эхо, бегущее вниз по рекам. И мир светлячков нахлынет, и прошлое в нем потом. И крохотное сердечко раскроется на ладони. Дальше. Ну, раз хотите мой посох, давайте блок. Пляски смерти. Первое. Дальше вы все и так знаете. Нет, ну извините, первое стихотворение я сейчас прочитаю, а второе стихотворение научу лицу Панарепсека. Как тяжко мертвецу среди людей живым и страстным притворяться. Но надо в общество втираться, скрывая от карьеры лязг костей. Живые спят, мертвец встает из гроба. И в банк идет, и в суд идет, в сенат. Чем ночь белее, тем чернее злоба. И крылья торжествующе скрипят. Мертвец всю ночь трудится над докладом, присутствие кончается, и вот нашептывает он, виляя задом сенатору, скоробезный анекдот. Уж вечер, мелкий дождь ошлепал грязью прохожих до дома и прочих вздор. И мертвеца к другому безобразию скрежещущий несет таксомотор. В зал многолюдный и многоголосый вышел мертвец. На нем изящный фрак. Его дарят улыбкой благосклонной хозяйка дура и супруг дурак. Он изнемог от дня чиновной скуки, но лязг костей музыкой заглушен. Он крепко жмет приятельские руки, живым казаться должен он. Лишь у колонны встретится очами с подругой. Она, как он, мертва. За их условно-светскими речами ты слышишь настоящие слова. Усталый друг, мне странно в этом зале. Усталый друг, могила холодна. Уж полночь, да, но вы не приглашали на вальс НН. Она в вас влюблена. А там НН уж ищет взглядом страстным его с волнением в крови. В ее лице девически прекрасным, бессмысленный восторг живой любви. Он шепчет ей незначущие речи, пленительные для живых слова. И смотрит он, как розовеют плечи, как на плечо спустилась голова. И острый яд
Привычной светской злобы с нездешней злобой расточает он. Как он меня удивил. В ее ушах нездешний. Странный злоба. То кости лязгут, кости. Это все из блока. Так, дальше давайте тогда... Что ты говоришь, побольше? Ну давай еще попроще чуть-чуть. Давайте Ходосевича. Давайте Бродского. Нет. Не надо было. Я. И Я. Что за странное слово? Неужели вон тот, это я? Неужели мама любила такого? Серо-желтого, полуседого и всезнающего, как змея. Неужели тот... или тот мальчик в Останкине, летом, танцевавший на дачных балах, это я? Тот, кто каждым ответом желторотый внушает поэтам отвращение, злобу и страх. Тот, кто в полночные споры все мальчишечью вкладывал прыть, это я? Тот же самый, который на трагические разговоры научился молчать и шутить. Впрочем, так и всегда на середине рокового земного пути, от ничтожной причины к причине, глядишь, потерялся в пустыне и своих же следов не найти. Но меня не пантера прыжками на парижский чердак загнала. И Вольтера нет за плечами, только есть одиночество в раме, говорящего правду стекла. Ну, что еще? Это все было, это уже не стихотворение, это так написано. Так, Евгений Евтушенко. Со мною вот что происходит. Ко мне мой лучший друг не ходит, а ходит в мелкой суете разнообразные метиры. И он не с теми ходит где-то, и наш раздор неразрешим, мы оба мучаемся с ним. Со мною вот что происходит. Совсем не так ко мне приходит, и руки на плечи кладет, и у другой меня крадет. А то, скажите мне на милость, кому на плечи руки класть? То та, у которой я украден, в отместку тоже станет красть. Не сразу этим же ответит, а будет жить в борьбе с собой. И обязательно наметит кого-то дальнего себе. О, сколько нервных и недужих, ненужных связей, дружб ненужных. Куда от этого я денусь? О, кто-нибудь, приди, порушь чужих людей соединенность и разобщенность близких душ. Давайте еще. Я не вспомню еще. Давайте до Тарковского. Как на крайняк. Хочу что-то прям захотелось. Вот и лето прошло. Словно не бывало. На пригреве тепло, только этого мало. Все, что сбыться могло, мне как лист пятипалый, прямо в руки легло. Только этого мало. Понапрасну ни зло, ни добро не пропало. Все горело свекло. Только этого мало. Жизнь брала под крыло, берегла и спасала. Мне и правда везло. Только этого мало. Листьев не обожгло, веток не разбросало. День равнит, как стекло. Только этого мало. Все.